Так. В продаже такой станок. Или закулепочник. Или, я думаю, иными можно быть и люверсы. Вот так они ездят с этого барабана. Туда засыпаются. засыпаете. И тут она объе. Так, тут педалька, вот от нажатия, нажатия педальки происходит механический удар. Э, э, Двигатель на 0,25 кВт или на 0,3 кВт. Тут на 380 подключение, но я думаю, можно подключить на 220. Так, он у нас стрижкой повернутый в порядок. Вот так если делается, то именно так в И есть вот такой и... и вот тут такой механизм кровошипный. То есть как цепочек он тянет, и воно происходит механический удар. Я тут все працю, я не буду показывать. Я сейчас Підключу через конденсатор і, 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 і от всі ось товсті плотні два картона між собою знімо відео, як вона його цю поставила. І є документація на нього. Все на а ні переведено. Машина германська, а тут уже переведено. инструкция, техническое обслуживание, да его применяю, электрическая часть, запчасти тут, ну тут богато не А так. Сейчас переключу на 220. Так, переключил на 220. Вот я уже трошки его побыл. Получается, не едете все по вот этим отсюда. Ну, вот а тут все надо тянуть отвертку, Наверное, она тянулась, она надевается. Вот так они колотятся там. Вот так просто ставлю. Вот так она его бьет. А в автомате, ну, если нажму, то буду так хлепать. То есть можно их вот так тут -ту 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 -ту, вот так и вообще. Просто надо ручеек, вот и все ручеек отцаивается, вот, подтягнуть. Ну, оно наверное. Вот так по во всему народу. Он Туда оно там засыпается. Вот он засыпается. и оно, вот этот механизм приводит в действие, и оно через вот эту, и оно пьет. Так, эксперимент. сложу я его вот так в три. А целый упор тут регулируется, на каком расстоянии титан ты и ешь?